Роберт Рождественский. Спелый ветер дохнул напористо и ушел за моря, словно жесткая полка поезда, память моя. А вагон на стыках качается в мареве зорь. Я к дороге привык, и отчаиваться мне не резон. Эту ношу транзитного жителя выдержу я. Жаль, все чаще и все неожиданней сходят друзья. Я кричу им: куда же вы, опомнитесь? Ни слова в ответ. Исчезают за окнами поезда. Были и нет. Вместо них с правотою бесстрашною, говоря о другом, незнакомые, юные граждане обживают вагон. Мчится поезд лугами белесыми, и сквозь дым городов все гремят и гремят под колесами стыки годов. И однажды, негаданно, затемно, сдавит в груди, вдруг пойму я, что мне обязательно надо сойти здесь, на первой попавшейся станции. Время пришло, но в летящих вагонах останется и наше тепло.